ранку всем, кто покидается разом с нами. У нас уже гости, которые же любят просинаться так само рано. И причем приносить и... Ну, как-то говорят, и приносите. Вот пришли, принесли. Ирина нас... Моисеева. Да, декоратор-флорист. Человек безумно интересной, красивой профессией, да, и увлечением. Это же ваша профессия? Да. Не хобби. Это хобби, профессия и страсть в моей жизни. Так а, что... А, только что девчонки сказали, что вы любите просыпаться рано. Это правда? Нет. Сегодня это вы что полюбую. Да. да, с сегодняшнего дня, наверное, ну, все, все. в этой жизни рано или поздно приходится делать впервые. Верно. Хорошо. Рассказывайте, пожалуйста, о вашей профессии. Расскажите, как это начиналось, с чего вы начинали, кого считаете своими учителями? Ну, начиналось все буквально со школьных лет, как пытались водить двойки в дневнике. Ну, да, может быть, Ты но... Когда что руки у вас ну, ну, тучки, Нет, ну, какие-то секции, какие-то кружки обычно. В общем, я была обычным ребенком, но э, тогда зародилась вот это вот. Я попала э, на кружок аранжировки цветов, и почему-то вот такое совпадение преподавала этот э, кружок э, Виктория Боду. Это первый мой учитель, и тогда уже даже первые мои работы продавались таким образом мы зарабатывали на фурнитуру для кружка и вот оно началось. Но вы уже начинали работать с живыми цветами, да, с самого начала? Да, да. То есть тогда какие-то основы. Дальше я строила карьеру совсем другой области. Но душа и руки и все хотела только одного: творчества и креатива, флористики, в дизайне. Поэтому то, что вы делаете, где это можно увидеть. Вы участвуете в каких-то конкурсах, у вас есть выставки, ваши работы где-то можно увидеть и купить. Как, как с этим делом стоит? Да, сейчас э, я работаю э, в магазине, скажем mm -hmm. так. Я веду дизайнерский отдел э, при фурнитурном магазине, и там можно купить мои работы. В принципе... Также делаю какие-то частные проекты, так как были фотосъемки и какие-то оформления и именно мои какие-то личные. А думаю. в вашей профессии существуют конкурсы, фестивали, да. где вы можете встретиться с людьми такой же профессии, как-то посоревноваться, может быть? Даже... Верно, существуют флористические конкурсы. Это еще пока не так развито у нас здесь на Украине, mm -hmm. то есть, но уже с каждым годом я вижу рост, то есть уже интересно участвовать, уже как бы уровень повышается. Ира, а у вас есть какая-то такая работа, о вы сегодня очень пышаетесь, и как э, бы вас попросили назвать что-то такое необычное, то, что вы сделали властными руками, то это было? Ну, вы знаете, каждая работа, как ребенок, и стараюсь... Сколько же у вас детей? Многодетные? Да. Поэтому каждый, как бы, новый проект, каждая работа новая. Я стараюсь ее делать так, чтобы гордиться. Вот. Скажите, интересно, если бы нужно было так ставить такая задача оформить вечеринку дома пятничную? Вот мы, допустим, об этом подумываем сегодня, что вы могли посоветовать, как это можно сделать? Это вообще запросто делается из того, что есть под рукой. В общем-то, просто нужно сохранять какие-то колористические пропорции там, и настроение создать, да, там цветом, э, сочетаниями. У кого под рукой? Я вот сейчас ну вот, вот говорите, портия. я начинаю вспоминать, что у меня там дома под рукой и как-то мне ничего не вдохновляет. Это тот же текстиль, это те же, э, же гордины, да. да та же посуда, да? те же салфетки, какие-то. Да. То, что, в принципе, даже можно купить там в супермаркете, все для вечеринок и так далее. Но а -а -а. главное подобрать правильно и создать из этого какой-то вот э, Ну, это видеть надо, да, действительно, потому что я-то на все эти кусочки буду смотреть, и мне ничего в голову не придет, честно говоря. Да, а вот именно поэтому ты ведущий, не декабря. Вот именно поэтому мы Каждый и существуем, да, А Можно прокомментировать обращать? фотографии, которые мы сейчас видим на экране? смотри, сейчас была вот недавно съемка интересная, и ребята, актеры великолепные. Да-да-да, это, вот так, да, то, да, да, это кстати, сейчас. цилиндр с той съемки. Играли разные настроения, там, не мое кино. Так, Поднику. я уже сломал. Веточка. Потом, Потом был момент, вот, свадебная пара как мое, мое представление свадьбы. Совершенно не стандарт, но тем не менее. А можно нам... О, спасибо. Я бы... А, не показываю. Вот свадьба, а кстати, кстати, вот это свадьба. Вот, кепочка. да, кстати, это бейсболка. Невероятная. Красивая и палета, да? А это что, тростник это что это зовут? Это трава берграз, в общем-то да. Здесь антуриум, берграз и. А я так убатила вот вазари я бельемого дома, да. Ну вот можно тоже да, да использовать. Ир, а такой вопрос, лучше работать все-таки, наверное, да, с какими-то цветами растениями, у которых, ну, скажем так, более долгий век, да? Потому что цветы там вот типа розы или какие-то вот такие, они же вянут очень быстро. И понимаете, живой материал он весь недолговечен конечно, есть более долгоживущие, да, даже без подпитки цветы. Есть более нежные, которые сразу... Которые сразу... Не по размеру чуть-чуть. Мы же на нему Джонни Деппа, знаешь, на Вы знаете, а я бы вот Алиса в «Стране чудес» снимал бы на кролика вот такую, да? Согласна, согласна. Обожаю эту тему. И даже в каких-то даже свадебных вариациях просто Люблю воплощать а так как то да, ушли от темы, что сегодня пятница и нам нужна будет ваша помощь, наш нужно как-то вот да, ну, подготовить пятничные вечеринки, какие-то элементы, я не знаю, аксессуары. Мы сейчас посмотрим клип, подготовимся с вами. В следующей студии Смотрите, давайте покажем это жителям желаю. исходники, да? Вот мы будем делать из этого, да? Да, мы будем вот, использовать. Вот вы дома бергер, проснулись. И у вас смотрите, но подручно, что дома обычно? Вот такая трава обычно валяется. У меня воздух попасть. А тут там цветок. Остался, выдернули из букета. Ну, просто фигня, я не знаю, зачем она у меня, но валяется уже года два, наверное. Да, все, в общем продается. Можно даже из трубочек коктейльных сделать. То же самое. Когда вам говорят, пойти вынеси этот мусор, а вы говорите: А, нет, я сегодня буду из него делать красоту. Вот мы сейчас попробуем это сделать, а вы потом посмотрите после клипа, что из этого можно. Смотрите, я, Смотрите я, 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 я. вот, короче, нужна такая вот ниточка да. Это, Рас, кей, это проволока вообще-то Это о, проволока, о, все о, эти о, материалы рейт. можно купить В фурнитурных, сейчас вот это доступно Раз, узелок, ну, мне, в принципе, понятно Не знаю, Нет, ладно, хорошо Ну, это начало так. каркаса, начало на который будет крепиться Это mm. будет браслет, я на который мы будем Крепить цветы Вот, далее Так, так Померки руки, да, чтобы можно было Хорошо. Одеть, но вместе с тем вместе с тем потом снять. Можно тебе делать, это явно ну, вот. жесткий будет аксессуар. Да, ну, явно так. Извините, но сегодня браслет мы будем делать... Для девушки. Да, так Вадим расстроился, огорчился. Я да. думаю, что, если ты, Вадим, запиздаешься на какую-то вечерку сегодня у пятницы, и а, будешь с таким браслетом, будет, а девчонка тебе а выброшит. Друзья, да. я пока а, наш гость делает, я уже покажу, я тоже не остался, да. в ты без аксессуаров. Да. Смотрите, какой шикарнейший mm -hmm. галстук. Привет нашим костюмерам. Смотрите, <с <с пожалуйста, это же просто... Где вы показываете галстук? Я так вот Ну, вот как-то так, конечно. Учить, учишь, учишь одни двойки. Вот, пожалуйста, галстук. Красота необыкновенная. Вот сегодня, кстати, еще раз напомню, сегодня такой день замечательный. Нужно засылать сватов. Вот с сегодняшнего дня по Масленицу отправляют сватов э, к своим невестам. Ой, да? вот я думаю, что вот если такого свата как вариант, отправить, конечно. то вы точно останетесь без невесты, потому что этот сват уведет с собой всех, и невесту, и маму, и, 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 и дочку невесты. Очарует и просто дочь, не оставит. Себе. Шанса. Хорошо. Ну да, да. Вот вот такой вот шикарнейший галстук и Я и не и, и жених, жених, пожалуйста. Красота. Ир, а такой вопрос в вашей профессии есть какие-то тоже тенденции? Там я не знаю, вот модные в том смысле, что вот в этом сезоне модны такие цветы или такие цвета или вот этот материал он особенно моден или это уже вот личное Конечно. дело каждого флориста, декоратора и фантазия каждого. Ну, вы знаете, каждый мастер идет к тому, чтобы быть самому трендсеттером. Как Но, в общем-то, Трендсеттером, ну, а, то трендсеттер, то есть, можно, человек, да? который задает тенденции. И, в общем-то... Я знал, что Ну, да. Проверил вас. Ну, спасибо. А кто так обычно ляпают, приходишь и попал. А вдруг я, да. Перед эфиром вычитала. Так вот, а все остальное, да, есть тенденции, есть какие-то каждый год новые вариации цвета, гармонии разных. Но, как мне кажется, все подчинено одним и тем животным тенденциям. Mm -hmm. Что в индустрии одежды, что в индустрии макияжа, причесок и разных других направлений. Сейчас это все синтезируется, смешивается, поэтому часто мы. Вы делаете, вы говорите, расскажите, и делаете, потому что не успеете. Какой у вас а галстук? Я? Шикарный, правда? Мужчина, можно с вами познакомиться. Где вы взяли такой галстук? Не любили меня, бедного, теперь бегайте за мной с галстуком. Все, и плачете, да. Красиво, да. Так, а браслет наш постепенно делается, да? Да, то есть браслет превращается. А давайте я девочек буду украшать, между прочим. Так, Смотрите, вот вам. Ну, не уверена, что у вас получится, получится да? Иль, Иль, давайте тогда ровно? вы ну, хотя бы, помогите как -то все прислоните это, это все. Это мне, да? Все. Ну, попробуйте. А да да Давайте, подождите. Сначала ну, надо немножко... Смотрите, как... Нет, это... Понимаете, это вот понимаете, о э чем я говорю? Это не шляпа. А, это не шляпка? Да, это не шляпка. красота не надо терпеть. Шляпка вот у нас, в общем-то. Браслет я уже сам закончил, Давайте тогда оденем на меня обруч. Да, давайте. А спробуем его будем за кадром, а другой ты браслет. Да, она поджимается Я считаю, что он уже готов. Ну, Вадим, вот это ты уважаешь. Расповедала нам Ирина про тренд-сеттер. Вот это точно не тренд-сеттер. Можно выбрать, что Да, да. Мне давно уже пора на выставку. Друзья, а, вот такая вот еще э, невеста получилась. А, а вот <с такой вот еще хип-хоп-жених такой получается. Хип-хоп-жених. Покажите, пожалуйста, еще хип-хоп-жениха. Ну що ж, друзі, yeah, можна uh... з вами сфотографірувати. <laughs> Ірина Моєсеєва їсть сьогоднішній наш декоратор флорист, Зробила нам хіп-хоп боя, хіп-хоп жениха. І просто неймовірно наречено. Я знаю, навіть кому вона дістанеться, але вам розповідати не буде. Іриночко, дякую, що прийшли. Вдалого вам большое. дня і класної п'ятниці. Дякую вам огромне.